И снова, друзья, всем привет! Сегодня прекрасный летний день. Как говорится, солнце светит прямо на нас, кому-то в глаз. Вот. В чем тема сегодняшнего ремонта? Я сейчас попробую, говорю, потому что не знаю, получится или нет. Буду что-то мудрить. Попробую поменять задние амортизаторы, потому что стук в районе заднего, сзади уже надоело. Скорее всего, это они, потому что здесь в принципе больше греметь сзади нечему. То есть сейчас я тут вот приготовил, купил, кстати, амортизаторы. Сейчас покажу новые. Именно амортизаторы, потому что не стойки. Стойки — это амортизатор с пружиной, это стойка. А амортизатор без пружины, так на дехе пружина отдельно. Вот, называется амортизатор. Вот, гаситель колебаний, создаваемых пружиной. То есть это можно вдолго ударяться, здесь смысл не тот. Ну вот, взял вот Модейн Тайвань. Обычные амортизаторы. 2450 стоит каждый. С магазине того я отдал 5000 рублей, да, грубо говоря. Вот. В этих на старых я ездил, сейчас скажу, 4 года. 4-5 год. Да, вот. И застучали, заразы. Ну все, смотрим потихонечку, будем сейчас соображать. В общем, система надежна и проста, и она такова. Пружина, вот амортизатор, то есть гайка внизу. Сейчас залезу, покажу гайку вверху. Все, 2 штуки, больше нет. Она вот стук типа такого. Ну, в общем, она вот так не должна делать вот. То есть она вот там вращается на этом. Ну, там, в общем, уже ни сальника, ни пыльника там. Сальника точно нет. И все вот такой вот стук она. Где вот место, вот здесь даже видно, она стучит об этот. И тут вот отправит. Получается такой стук, как вам сказать, именно вот на кочках. Тык-тык-тык-тык. Такой вот. Железо об железо. Ну вот, я что сделал? То есть пружину, я еще ни разу не менял, не знаю. Вот, по идее, когда меняешь стойку, то надо стянуть пружину. Вот, но тут амортизатор, я не знаю, то есть, вот еще, вот она сверху еще вторая. Но вот это мне такое чувство, что будет откручиваться, тяжеловато. Я ее сейчас вот ВДХ зафигачу, пусть стоит. Нижнюю там долезу. В общем, вот. Тут долго никто не откручивал верхнюю. Надо хорошую головку или что-то такое. То есть, это. И так вот, чтобы не слезать, аккуратненько. Я сейчас пусть постоит ВДшкой попшикал. Вот, чтобы стянуть пружину. Я ее стяну, потому что... чтобы потом 300 раз не... я снизу поставил домкрат. Еще вот. То есть я упрусь домкратом сюда. И вот саму вот эту рейку из пружина я вот так вверх притяну. Пружина подсожмется. Откручу верхнюю и нижнюю гайку. Попробую притулить новую. То есть сейчас по ходу дела что будет. В общем, сожму пружину. Вот эту откручу и попробую ставить новую. Получится хорошо, вам сниму, покажу. Вот. Мне, значит, будем искать другие пути. Смысл, то есть, где-то вот такой вот должен быть. То есть, мне чувствуется. Попробуем, сейчас посмотрим результат. Кстати, пока не открутил, я забыл совсем сказать. Подписчик писал, тоже говорит, какой-то стук сзади странный. А какой он странный? Вот такой вот. Что-то вот такое, потому что там сальника уже нет, и втулка
Вот эта втулка. Вот. Сальничек и втулка. Сальник уже разболтался, и втулка просто на болте сидит. И она вот, стойка поэтому болтается вот сюда вот, по сальнику. Ну, по втулке вот. И делает вот такое вот, на кочках, да. Когда вот сюда на кочках, обращайте внимание, вот. Такие вот стуки. Вот. Начал уже откручивать, скажу сразу, идет очень тяжело. Этот нижний вообще тяжело пошел. Они на 17. Так что пшикайте, не знаю, ВДшкой там или чем-то. Пусть постоит подольше. Нормально, отойдет. Вот. 2 на 17. Очень. Сейчас посмотрим. Так, ну вот, уже что мы имеем. Получается, вот старая, я все снял. Даже не пришлось стягивать пружину. Я немножечко ее просто поджал. Так вот, чтобы с руки было. Снизу домкратом гидравлическим. И все, не надо ничего стягивать. Тут оно абсолютно спокойно выходит. И очень отлично. Ну, вот немножечко, как я вот сделал, то еще чуть-чуть можно. Вот. Не все, и будет нормально. То есть она хорошо выходит. То есть это не стойка. Так, почему стук? Стук происходит вот потому, что эта втулка. Вот, сальник уже съелся, и втулка вот так болтается. Не втулка, а вот втулка прочно сидит. Вот она зажата вот болтом. А болтается сама вот стойка. Она тут меньше диаметра. И бьется об края, ну, там где зажата. И почему на кочках? Потому что она, получается, пружина сжимается, и это освобождается втулки, и происходит стук тык-тык-тык-тык характерный. То есть, ну, чем дальше, тем больше. Вот. Все абсолютно несложно. Сверху ставятся вот две, получается, вот такие резинки. То есть вот у меня новая стойка. Вот. Сверху ставятся две вот такие резинки. Две шайбы. Там будете разбирать, там все будет видно. Две шайбы. Вот. Одна, вторая. Затягивается сверху. Там шпилька, а снизу болт. Все. Всех делов. 5000 рублей новой стойки. И будет счастье. А, еще секунду. Я уже хотел выключить. Сверху понадобится вам это... Так, то есть снизу, когда откручивать, какую-то придется это. Не просто ключ, а вот трубу найти, трубой усилить. Чтобы рычаг был побольше, потому что снизу тяжеловато. Я, получается... ну, так, пришлось попрыгать на нем. Тяжело отошел. А вот сверху вот такой удлинитель надо. Что-то типа вот такого. Можно короче. Потому что он, получается, болт. Вот он там. Шпилька вот торчит, да? А не гайка. Вот. Получается, здесь вот глушака труба. А здесь вот еще выпирает, получается. Ну и пружина вот. Вот, и не с руки. То есть я удлинитель брал. Удлинялся, то есть и тогда более-менее хорошо получается. Ну вот в основном замена стоек, в принципе, ничего сложного. Думал, будет потяжелее, какие-то заморочки. Ну так, вторая стойка, понятное дело, аналогично.